Разрабатывает даже открытие границ внутри шенгена. Вообще не очень понимая вот этой вот трагедии по поводу ухода прихода Тину. И Германия буквально недавно в начале апреля объявила о том, что в сельском хозяйстве у нее открыто 40 тысяч вакансий. Здравствуйте! По-прежнему основной новостью является распространение вируса COVID-19 и последствия карантина. К сожалению, очень много негативной информации и про сам карантин и сопутствующий. Но появляются наконец и положительные новости. Поэтому мы, как компания, которая работает в ЕС, хотим донести до вас в этом видео эти положительные новости, да и, собственно, не такой отрицательный взгляд на ситуацию. Поэтому это видео будет полезно тем, кто планирует иммиграцию в Европу, ну или хотя бы просто в Европе длительно работать. Посмотрите до конца, будет действительно полезно. Но, к сожалению, очень много не очень хороших новостей экономических, да, с экономической точки зрения, и с точки зрения, что будет глобальный и очень большой кризис. МВФ, как всегда, пугает кризисом чуть ли не большим, чем Великая Депрессия. Все основные финансовые агентства: Bloomberg, Morgan, Deutsche Bank AG, все пророчат потери экономики на уровне 5 триллионов долларов и восстановление на докризисном уровне до карантинном не раньше конца 2021 года. Единственное, что здесь хочется заметить, все эти финансовые гении сильны только задним числом, ни одного кризиса они предсказать не смогли, но потом издавали категорические вопли о том, что все финансово пропало. Но экономика всегда восстанавливалась и все было нормально. Поэтому как относиться к их вот этим вот прогнозам финансового апокалипсиса, ну, в общем, личное дело каждого, потому что есть и другие прогнозы. И еще в связи с такими плохими прогнозами у людей, которые собирались эмигрировать или работать в ЕС, возникают опасения, а стоит ли сейчас вообще эмигрировать, а будут ли рабочие места, и надо ли вообще сейчас это делать. Здесь интересным примером на самом деле является Китай. Это к вопросу о том, к тому, как надо выходить из кризиса, в том числе экономически, после карантина. Все знают, что Китай уже практически внутри себя поборол именно пандемию, новых случаев там нет. И буквально за неделю Китай рапортует о восстановлении 98% восстановлена работа предприятий, основных предприятий. Ни о какой безработице речь вообще не идет, наоборот, бизнес и промышленность находится на подъеме сейчас в Китае. Ну, очень бы хотелось, чтобы европейские правительства обратили на это внимание, если уже не получилось у них побороться с болезнью, так как это получилось у китайцев, то хотя бы как выходить из экономических кризисов, пусть посмотрят на Китай и будет достаточно неплохо, если у них получится. Ну, собственно, и в Европе тоже есть хорошие новости, которые <laughs> дают надежду, так сказать. Даже такие страны, как Италия и Испания, больше всех, вроде как, пострадавших от коронавируса говорят уже о выходе после католической пасхи постепенно из карантина и упрощении карантинных мер что в конце апреля уже будет это все упрощаться и выход из карантина и запуск бизнеса и возможно даже послабление на границах Германия и Франция заявляют ровно о том же, и у них ситуация, слава богу, проще. В Германии, правда, в последнее время есть качели, то больше заболевших, то меньше заболевших, но Германия в любом случае уже планирует. И официально об этом заявляет, меры выхода из карантинного кризиса и разрабатывает даже открытие границ внутри Шенгена. Германия, как известно, является основным, так сказать, членом ЕС и, в общем-то, то, что разрабатывает Германия, в любом случае, как все понимают, будет принято всеми остальными. Четыре страны Евросоюза, Австрия, Дания, Чехия и Норвегия уже делают конкретные заявления с датами о выходе из карантина, во второй половине апреля уже у них будут открываться школы, запускаться транспорт, хотя он и не везде останавливался, и постепенно будут открываться границы. Правда, пока с соблюдением мер карантинного режима, то есть маски все равно надо будет носить, и массовые мероприятия пока не будут проводиться, но это запланировано буквально в мае, то есть в ближайшем будущем. Ну и кстати, по поводу развала и разброда и шатания в ЕС и что они ни до чего не могут договориться. 9 апреля министры финансов такие договорились, несмотря на разные совершенно позиции, договорились о создании стабилизационного фонда после выхода из карантина. Фонд этот будет составлять 500 миллиардов евро и начнет распределяться буквально с конца апреля. Поэтому я бы Евросоюз не хоронил слишком преждевременно. И когда нужно, действительно, то, как мы видим, они договариваются, и все у них прекрасно получается. Ну и, собственно, чуть подробнее о странах, так сказать, наших странах, которыми непосредственно мы занимаемся. Сначала новости по Румынии, потому что это, так сказать, трамплин для всего ЕС. И те, кого интересует иммиграция в ЕС, интересует, естественно, румынское гражданство. В Румынии, к сожалению, введено чрезвычайное положение распоряжением президента, и это чрезвычайное положение с достаточно жесткими мерами будет как минимум до 15 апреля. Правда, Клаус Йоханнес, президент Румынии, предупредил, что, скорее всего, оно будет продлено. Естественно, АНЧ на время вот этих вот мер работать не будет. В смысле, работать с посетителями. Внутри работа идет, поэтому... Ждем здесь, к сожалению, окончания вот этих вот всех предупредительных мер карантина. Очень много сейчас новостей опять про Тину, много разговоров, уйдет, не уйдет, уволен, не уволен. На сайте АНЧ официально висит по-прежнему президентом Тину, здесь ничего не поменялось. И вообще не очень понимаю вот этой вот трагедии по поводу ухода-прихода Тину. Да, распоряжение премьер-министра Орбана очень странное, в очень странный период, учитывая то, что у Тину уже есть по точно такому же распоряжению премьер-министра, судебное решение на руках, оно никуда не делось. В около АНЧ кругах, так скажем, считают, что Тину останется. Он сейчас абсолютно законно находится на должности, поэтому уволить его, в общем, достаточно проблематично. Опять-таки повторюсь, что время выбрано достаточно странное. И все-таки, уйдет Тину или не уйдет, честно сказать, не очень-то важно. Потому что Сама тема, так сказать, работает, закон никто не отменял, и будет Тину или нет, кардинально ничего не изменится. Да, возможно какие-то небольшие перестановки или перетрубации, но сама тема будет работать по-прежнему. Поэтому пожелаем Тину здоровья и остаться на должности, и, в общем, не будем сильно за него переживать. Я думаю, что есть вопросы переживать посерьезнее. Ну и очень интересная ситуация произошла в Румынии 10 апреля. Она как бы говорит сама за себя и тоже многим многим многое объяснит. Простите за это автологию. Небольшое отступление. Германия буквально недавно в начале апреля объявила о том, что в сельском хозяйстве у нее открыто 40 тысяч вакансий и ситуация в общем приближается к критической. Почему я о Германии? Собственно. Рейсы между Румынией и Германией были запрещены до 8 апреля и 9 апреля в городе Клужна-Пока случилась очень интересная ситуация. В социальные сети с утра начали попадать фотографии из местного аэропорта Авраам-Янку о том, что там собралось очень большое количество людей, не менее двух тысяч. Оказалось, что это сезонные рабочие, которые должны вылетать в Германию. Из четырех городов Германии должны были вылетать чартерные рейсы за вот этими вот людьми в Румынию непосредственно для того, чтобы привести их в Германию и они должны были работать в немецком, немецком сельском хозяйстве. Ситуация получилась достаточно скандальной. Все тот же премьер-министр Орбан потребовал отменить все эти чартеры. Потому что условия карантина, естественно, были нарушены. 2000 человек без соблюдения социальной дистанции в 1,5-2 метра. Большинство без масок и все остальное. То есть, эта ситуация его глубоко возмутила. И надо было все поотменять. Но у Тихомире 2000 человек, которые уже собрались с вещами лететь в Германию, было достаточно проблематично. Кроме того, местные чиновники совершенно справедливо задали вопрос, а зачем чего-то отменять, если люди улетают в Германию для того, чтобы зарабатывать и, собственно, кормить свои семьи. Закончилась вся эта ситуация тем, что полиция таки приехала, но приехала она только для того, чтобы нормализовать, так сказать, эту очередь, растянуть ее, выдать всем маски и так далее. Люди благополучно после обеда начали улетать. К чему все это, да, собственно? Во-первых, миграция рабочей силы никуда не денется. Этот пример это ярко показывает. Германии по-прежнему нужны рабочие руки, они нужны не только в сельском хозяйстве. Но Германия, несмотря на все свои якобы послабления в трудовом законодательстве, все равно предпочитает рабочих из Евросоюза. Поэтому как раз здесь вот Европаспорт вам очень пригодится. Ну а за э, развитием ситуации с коронавирусом в Румынии следим. И в любом случае, э, опять-таки, как пишет румынская пресса, сейчас ситуация не очень хорошая, но учитывая общие тенденции европейские, в течение месяца э, карантинные меры должны послабляться и там. В Польше. Э, в Польше карантинные меры тоже соблюдаются, более того даже они местами уже и введен обязательный масочный режим в общественных местах. Но выступал уже премьер-министр Моровецкий, и тоже с конкретными датами, начинаешь с 17 апреля, будут послабления в карантинном режиме. Заработают уже более мелкие магазины, и не только протоварные, но и промтоварные группы с 20-х чисел апреля уже должны открыться школы и детские сады, ну и дальше должны быть послабления, все-таки тоже с соблюдениями некоторых мер карантинного режима. С 26 апреля также возможно уже запустится транспорт, пока внутри Польши, и железнодорожные, и авиационное сообщение. До 3 мая пока продлен контроль границ жесткий, да, то есть заехать можно только на личном транспорте и с соблюдением обязательным карантинного двухнедельного режима самоизоляции. Ну, после 3 мая посмотрим, вполне возможно, что это и отменят. Опять-таки, по работе в Польше пока ситуация не меняется, но польская пресса уже активно пишет о том, что а крупные заводы должны запуститься в конце апреля, дальше им стоять просто нет никакого смысла. Большие потери для экономики, да, и карантинные меры можно соблюдать и на работе. Дай бог, чтобы это так и произошло, и в конце апреля запустились действительно большие заводы, всем будет гораздо проще. Кроме того, сельское хозяйство, польское, точно так же, как и немецкое, очень требует рабочих рук. Ну, поляки с удовольствием за ними подсматривают, поэтому вот увидя такой демарш со стороны сельского хозяйства немецкого, очень может быть, что и придумают что-то подобное, но если немцы ориентированы все-таки на граждан Евросоюза, то поляки, конечно, гораздо больше ориентированы на страны СНГ, прежде всего Украину в плане вот зарабьичан. Так что в Польше тоже ситуация развивается. Дай Бог, чтобы она как бы развивалась в положительную сторону и действительно в течение месяца были сняты вот карантинные ограничения и все пришло в порядок. Поэтому, повторюсь, опять-таки, я настроен все-таки гораздо более оптимистично, чем вся вот эта пресса, которая зачем-то по любому поводу разгоняет какие-то страшные страхи. И как мы видим по фактам, по-прежнему нужны рабочие руки по-прежнему иммиграция будет актуальна. Ну и пессимистам хочу напомнить следующее. К сожалению, никакого секрета здесь нет. В наших странах, я имею в виду бывшие СНГ, ситуация была намного хуже и с работой, и с зарплатами, и с в общем, общим жизненным уровнем и до COVID-19. После снятия карантина, боюсь, что ситуация не поменяется. В Европе все равно будет гораздо лучше. Поэтому те, кто планировал иммиграцию в Европу, планировал просто длительную работу в Европе и так далее, я не думаю, что стоит отказываться от этих планов. Все равно действительно будет лучше там. Те, кто интересовался конкретно Румынией и как бы продолжает интересоваться этой темой, тоже советую не откладывать это в долгий ящик. А НЧ рано или поздно откроется. И какое-то время будет, естественно, ажиотаж будет, что называется, толпа и драка. Поэтому советую поторопиться. Вы можете сейчас спокойно оставлять заявки. Тем более, что у нас сейчас по-прежнему действуют специальные условия. Так что давайте все-таки без паники. Ситуация будет развиваться так, как она будет развиваться. Я думаю, что у всех хватит ума и спокойствия вернуть все в нормальное русло. Ну, главное, чтобы мы были здоровы. Поэтому будьте здоровы, не болейте. Всего хорошего. Удачи.